Скумбрия с ботвой редиса по-корейски. Сегодня готовим очень интересное блюдо из ботвы весеннего редиса. Да, уже появилась весенняя редисочка, так вот как на фото справа она выглядела 3 дня назад, а так как вы видите ее сейчас в движении, то какая она стала через 3 дня. Но дул ветерок, был достаточно сухой воздух, и она уже так хорошенько подсохла. О том, как сушить редис, точнее ботву редиса, и о том, что еще можно из него приготовить, будет линк в конце этого видео. А сейчас мы срезаем несколько и приступаем. Нам понадобится для данного рецепта сушеная ботва редиса 500 грамм. Я должна ее сначала снять с веревочек, на которых она сушилась, и тогда можно будет приступить к приготовлению. Первое, что мы должны будем сделать, это засушенный редис. Он, кстати, не очень-то сильно засушенный, а так немножко подвяленный. Мы кладем его в кастрюлю, в которой собираемся кипятить, и заливаем водой. Количество воды, но так, чтобы она покрывала все имеющееся количество редиса. Вот так вот опустить его руками вниз. И мы добавляем соль 1 чайную ложку. В принципе, соль можно не добавлять. И кипятим под крышкой 20 минут. Кипятим имеется в виду 20 минут с момента того, как вода закипела. За это время у нас должна была свариться ботва редиса. Мы должны ее извлечь из воды и положить в холодную воду, чтобы она совершенно абсолютно остыла. Вот этот отвар, который остается, если не добавлять соль при варке, то можно пить как лекарство. Подробно об этом в отдельном видео о том, как сушить ботву редиса. Линк будет в конце этого видео. И далее, когда ботва редиса остыла, мы что делаем? Должны будем переложить ее, чтобы с нее стекла вода. У нас сейчас ботва весеннего редиса, весеннего красного редиса. И поэтому у нас тоненькие листики и тоненькие ножки. Поэтому с нее не надо снимать пленочку, которая на ней есть. И даже вот эти вот остатки от самого редиса, на который крепятся листочки, тоже можно есть. Но если же вы используете ботву дайкон редиса, но это уже осенний сезон, то тогда, конечно, пленочку надо снять и кончики надо срезать. Далее, после того, как вода немного отекла, но все равно придется немного подотжать воду, мы должны будем нарезать ботву. Какими кусками резать, ну, это зависит от того, какого размера, собственно говоря, ботва. То есть кусками среднего размера мы нарезаем. В моем случае я просто на 4 части это делю. Значит, мы должны отжать ботву, чтобы с нее убрать лишнюю жидкость, и нарезать ее кусками среднего размера. Теперь мы должны будем взять какую-нибудь достаточно объемную посуду, в которой будет удобно перемешивать. Заправляем редис. Сначала добавляем соевый соус в объеме 1 столовой ложки. Затем добавляем сахар 1 столовая ложка. Молотый чеснок в объеме 1 столовой ложки. Молотый красный перец 1 столовая ложка, и если есть, то чили паста кочудян тоже 1 столовая ложка. Если нет, то можно пропустить, как это делаю я. И все перемешиваем. Затем добавляем также кунжутное масло в объеме 1 столовой ложки. Кунжутное масло добавляем после всех остальных ингредиентов и еще раз все хорошо перемешиваем и отставляем пока в сторону, пусть это пропитывается. За это время мы нарежем с вами овощи. Нам потребуется лук в объеме 1 луковицы, и мы нарезаем его полукольцами, средними полукольцами. Также нам потребуется с вами 1 зеленый перец чили и 1 красный перец чили. Но можно взять либо только зеленый, либо только красный, и нарезаем тонкими кольцами. Затем нам потребуется зеленый лук. 5 стручков зеленого лука мы нарезаем тонкими кольцами. В Корее очень много используют зеленого лука и много кладут его в блюдо.
Теперь мы приготовим соус, который будем закладывать уже непосредственно при приготовлении. Соевый соус. Нам потребуется 2 столовые ложки. Красный молотый перец. 1 столовая ложка. Если сильно острый не едите, положите половину или вообще уберите. Сахар. 1 столовая ложка и имбирный порошок. Пол чайной ложки. Если нет, можно пропустить. Затем молотый чеснок в объеме 1 столовой ложки. И все хорошо перемешиваем и отставляем в сторону. Даем соусу настояться хотя бы где-то 10, лучше 20 минут. Подготовим рыбу. Нам потребуется скумбрия в объеме 500 грамм. Рыбу мы должны с вами хорошо помыть и прочистить, отрезать с нее плавники. И скумбрия, вы знаете, внутри у нее есть такие кровяные прожилки часто, поэтому их нужно убрать, снять черную пленку и также избавиться от возможных костей. И затем мы нарезаем рыбу средними кусками среднего размера. Кстати, рыбу можно положить в воду из-под промывки риса, чтобы избавить ее от рыбьего запаха. И теперь у нас уже все готово к приготовлению блюда. Мы начинаем нагревать сковороду на малом огне и одновременно закладываем. Сначала кладем ботву редиса и распределяем ее равномерно по сковороде или кастрюле, той емкости, которую готовим. Немного ботвы редиса мы оставляем и кладем уже заготовленную скумбрию поверх прежде положенной ботвы. И оставшуюся часть ботвы мы уже кладем непосредственно поверх самой скумбрии. Затем мы закладываем все остальные подготовленные овощи. Сначала мы кладем лук, затем закладываем зеленый лук и нарезанные перцы чили. Теперь можно закладывать уже поверх всего и сам соус, распределяя его по имеющейся массе. Затем нужно будет залить воду. Я сначала наливаю в ту пиалу, в которой был соус, чтобы собрать его остатки, но в общем объеме нам нужно 400 мл воды. И затем мы готовим это все на среднем огне. Когда уже вода закипит, мы должны будем придерживать рыбу сверху ложкой или спатулой, чтобы она не открывалась, поскольку мы не собираемся ее переворачивать в процессе приготовления. И также в процессе приготовления мы все время сверху на каждый из кусочков вот так вот поливаем соусом. И готовим мы до приготовления рыбы, когда рыба уже готова и часть воды ушла, но какая-то часть все-таки осталась для подливы. И тогда, собственно говоря, блюдо готово, и его можно сервировать и подавать к столу. Блюдо это азиатское и, конечно же, есть его лучше всего с рисом. Но я думаю, что с отваренной и жареной картошкой оно тоже будет неплохо сочетаться. Рыбу мы с вами, как мы едим это блюдо, мы отщепляем кусочек рыбы, сверху кладем ботву редиса и так едим это блюдо, заедая его гарниром, рисом или же картошкой. Надеюсь, вам было интересно. Лайкайте, подписывайтесь, оставляйте комментарии и приятного вам аппетита!